Открыли. Открываем. Опа. Инструкция. Инструкция. О. Конечно же, я не буду смотреть инструкцию. Так, что ж тут нужно сделать? Значит, а раз нет инструкции, значит все просто. Точнее, как это все сообразила. Это вверх, это низ, это... Ну ладно, это типа полочка, наверное. Мне нравится. Короче, я довольна. Буду сейчас пробовать это в деле.